В эфире, друзья. Всем добрый вечер. Думаю, что NO School в прямом эфире. Все верно. Ладно. Немножечко подождем, пока хотя бы один человек подключится к нашему эфиру. Я могу с другого телефона. Чтобы начать. Всем добрый вечер. Надеюсь, что у всех вечер. А может быть, кстати, не у всех. Чуть-чуть подождем и начнем разговаривать про гортань, точнее про горло. Так, всем добрый вечер. Напишите, слышите ли вы меня и видите ли вы меня. Эй! Так хочется чихнуть, но не в прямом эфире. Владимир Михайлович прям сурово ворвался. Видно и слышно. Класс. Я очень рад. Это прекрасно. Итак, ну что ж, давайте, пожалуй, начнем. Потихонечку все присоединятся, кто хочет. Значит, тема сегодня довольно серьезная и тема, которая редко обсуждалась, по крайней мере, в нашей школе. Не знаю, как у других, наверное, тоже. Добрый вечер. Но вопрос здесь пойдет о том, что висцеральная система не заканчивается на внутренних органах. Да? Все железы точно так же относятся к висцеральной системе, потому что это все как минимум одна структура, с которой начинается любая висцералка. Если мы с вами будем говорить про гортань, да, про пищеводную трубку, которая начинается в целом с круговой мышцы рта, то мы сразу же поймем анатомически, что это все один орган большой. Это все кишечник, который начинается на круговой мышце рта. А если совсем абстрактно разговаривать, он начинается еще на вилке, которую мы держим. А если еще абстрактнее, начинается на нашей тарелке, из которой мы все едим. И заканчивается где-то там. Если тоже абстрактно рассуждать, то можно далеко уйти. Заканчивается с другой стороны. То понятно, что висцеральная система – это в целом все, что находится вот в пределах нашего тела. Да? Поэтому мы за холистику, за то, чтобы тело всегда лечилось единым куском. И если рассматривать, вот логически рассуждать именно про структуру горла, то сразу же понятно, что это структура, которая зависит как минимум от двух регионов. И вот сейчас потихонечку рассуждая, мы с вами будем понимать, что дисфункция гортани и дисфункция всех, так скажем, органов, да, или каких-то хрящиков, там, той же самой щитовидной железы, может быть полноценно завязана на те же самые стопы. То есть вот если мы начнем с вами рассуждать с той точки, что шел человек по улице, наступил случайно на гвоздь, правая нога, допустим, да, правой ногой наступил на гвоздь, нога заболела, начал переносить вес на противоположную ногу. Соответственно, корпус тела будет наклоняться против той ноги, чтобы сохранять максимально вертикаль. И для того, чтобы голова сохраняла тоже вертикаль, нужно будет шею в противоположную сторону сместить. Соответственно, человек придет к вам на прием с жалобами на то, что болит шея. А проблема окажется в стопах, причем в той стопе, которой он наступил на гвоздь. Да? То есть есть точка входа, точка адаптации – это будет поясница, точка выхода, жалоба – это будет шея. Ну вот, как самый элементарный пример. И рассуждая именно вот с таких вот маневров, с таких точек, мы можем также переключиться с вами на диафрагмы. То есть тазовая диафрагма, грудобрюшная диафрагма, апертура грудной клетки, есть диафрагма рта, есть диафрагма черепа. И, собственно, все эти диафрагмы должны работать между собой в одной линии большой. И, возможно, вы помните, что когда-то в прямых эфирах я обсуждал, может быть, на семинарах кто-то помнит, что мы разбирали такую жалобу, когда болят два плеча, это чаще всего проблема органов малого таза. Либо структур, которые рядом с тазом находятся. То есть два плечика не могут болеть по причине того, что именно оба плеча, имеется в виду, ни с того ни с сего вдруг заболели плечи. Плечи всегда, то есть это двойной регион, да, он с двух сторон, соответственно, это рефлекторная проблема, которая приехала в этот регион откуда-то. И, собственно, при чем тут таз? Таз – это
компенсаторная зона грудобрюшной диафрагмы. Соответственно, если существует дисфункция органов малого таза, допустим, ну не будем называть дисфункцией, а в целом был какой-то механический момент, который нарушил функцию органов малого таза. Допустим, возьмем ту же самую беременность, возьмем простатит, может быть, была какая-то травма промежности. В итоге жалоба, которая вот дальше раскрутится, она окажется в области апертуры грудной клетки. И апертура грудной клетки – это то, что отвечает за положение верхушек легких. Верхушки легких – это регион, который не вентилируется практически. Ну, он вентилируется просто в очень-очень малой степени. Поэтому хронические какие-то заболевания легких, инфекционные, чаще всего развиваются в верхушках. Возьмем тот же самый туберкулез, он начинается с верхушек легкого. Верхушки легкого висят на лестничных мышцах. Лестничные мышцы, то есть исходя уже из этого, мы можем сказать, что верхушки легкого – это часть горла, часть структуры, да, про которую мы сегодня разговариваем. Если есть дисфункция легких, мы можем прекрасно получить с вами дисфункцию щитовидной железы, дисфункцию гортани. То есть если легкие за собой каким-то образом утащат позвонки, будет формироваться разворот трахеи, разворот гортани, соответственно, компрессия эндокринных, да, органов, которые находятся на горле, то есть щитовидная железа. Самое главное для любой эндокринной железы – это дыхание. То есть, как бы, вообще, вот если вы посмотрите анатомически, то все эндокринные железы находятся на диафрагмах. Соответственно, чем лучше работает диафрагма, тем лучше будет дренироваться и наполняться любая железа эндокринная. То есть если произошло какое-то смещение легких, да, произошел какой-то рубцовый процесс, либо там, спаечный, неважно, может быть смещение позвонков, на которых держатся легкие, будет в итоге формироваться жалоба на щитовидную железу, даже не жалоба, а дисфункция щитовидной железы. И человек придет на самом деле с жалобами не на то, чтобы у меня там горло болит или шея, а у него будет жалоба в виде эмоций. Потому что щитовидная железа – это про то, насколько я активно себя проявляю, сколько у меня сил на активное проявление. И, собственно, если произошла компрессия щитовидной железы, то человек придет с жалобами на то, что нет сил, допустим. Да? То есть это как один из вариантов. Второй момент, который, так скажем, часто бросается в глаза, когда пациенты очень тихо разговаривают, либо наоборот им приходится говорить очень громко из-за того, что связки сильно натянуты, голосовые связки, поэтому приходится дожимать диафрагмой. То есть человек, который постоянно кричит громко, он кричит не потому, что его там не слышат, например, да, или не потому, что он какой-то такой симпатический весь, а в силу того, что он тише разговаривать просто не может. Если он начинает говорить тише, он перестает слышать себя из-за того, что связки перегружены, поэтому приходится догружать. И давайте с вами вспомним, ну, я думаю, что большая часть из вас вели какой-то долгий диалог, может быть, кому-то что-то рассказывали. И когда вы рассказываете, если связки не натренированы, к концу диалога или к концу семинара голос начинает слегка подсаживаться. Вот если вы, допустим, 2 дня поговорили, и у вас через 2 дня связки начали немножко просаживаться, это норма вполне себе, потому что связки не натренированы, да, то есть нету полного опыта долго разговаривать, либо экономить каким-то образом силы на разговор, рефлекторные именно, поэтому связочки подсаживаются, это норма. Но если через час разговора у вас связки начали по какой-то причине подсаживаться, это признак того, что есть определенный эмоциональный кусочек, который не позволяет, так скажем, связкам вовремя нагрузиться и расслабиться. То есть, когда связки расслабились, да, когда мы молчим, тогда связки отдыхают. Так, прошу прощения. Вот, и даже сейчас, вот я, например, говорю, я весь день сегодня говорил, в целом меня нормально слышно, это как раз про то, что уже связки определенным образом натренированы. Вот если бы я к концу дня сегодня или к началу эфира говорил тихо или не мог говорить, или задыхался, это говорило бы о том, что каким-то образом я перегрузил себя, есть какой-то порог эмоций, который не позволяет мне выйти на такой уровень спокойного разговора. Вот, и, собственно, к чему вопрос? Вы все помните, что существует квадрат здоровья. Есть там структура вегетатика, химия, эмоции. То есть, если у человека есть эмоциональная дисфункция какая-то определенная, неважно, может быть, она какая-то детская даже, без разницы, то квадрат будет менять свою форму. Да? Если эмоции провалились, квадрат будет приближаться ближе к фигуре, которая, параллелограмм, по-моему, она называется.
Ну, в общем, квадрат будет перестанет быть квадратом. Соответственно, изменится структура, да, структура голосовых связок, структура гортани, изменится структурный компонент дыхания, это второй момент, изменится положение корня языка. Если изменяется положение корня языка, мы начинаем, во-первых, не додыхивать, вот если так просто выразиться, появляется, во-первых, синдром ночного апноэ сна. То есть человек начинает ночью дышать ртом. Если человек дышит ночью ртом, мы начинаем защелачиваться. Да? Если мы защелачиваемся, то вся гладкая мускулатура в теле начинает уходить в спазм. Это сосудистая, это мочевой пузырь, это мышцы кишечника, ну, то есть все, что относится к внутренним органам. Соответственно, человек будет находиться в постоянном истощении симпатическом. У него, опять же, не будет хватать сил. Люди, которые жалуются на постоянное бегание ночью в туалет, это люди, которые дышат уже давно-давно через рот ночью. Даже если им кажется, что рот закрыт. Всегда есть компонент, когда круговая мышца рта выключилась в результате падения корня языка, и небольшие щели между круговыми мышцами остаются. Вы можете сами себя поразглядывать в зеркало или в камеру. Если вы находите кисетные морщинки, которые поперечно идут мышцы круговой, это признак того, что круговая мышца не работает. Значит, кроме того, в настоящее время существует фактор, который выключает очень хорошо круговую мышцу рта, это косметологические манипуляции. Да? То есть любой укол, даже если он делается по анатомическим линиям, так или иначе будет являться травматическим фактором. Поэтому любое вмешательство – это момент, который… Да, вот тут прошу прощения, Диана хочет задать вопрос. Да, Дианочка, пожалуйста. Любой препарат, любой, мезотерапия, вот все что угодно, ботокс. Нет, это именно которые вот ботулиновые инъекции, которые гипотонию мышцы вызывают. Если мы говорим про витаминистые уколы, какие-нибудь там профилактические, которые не химические, ну, на химическом уровне не вызывают гипотонии круговой мышцы рта, то в целом это как бы полностью оправдано, это даже в чем-то тренирует мышцу. А если мы говорим про ботулиновые интоксикации, инъекции, это говорит о том, что мышца будет уходить в гипотонию на уровне химии, мозг будет терять весь этот регион, соответственно, мышца будет постоянно выключаться. Если круговая мышца открылась, выключилась, то каждый раз, когда вы дышите ночью ртом, щеки будут бить по верхней дуге и будет сужаться верхняя дуга челюсти. Верхняя дуга является основополагающей для прикуса в целом. То есть по верхней дуге будет выстраиваться нижняя. Мы можем проводить коррекцию через нижнюю, да, при помощи какой-нибудь капы, либо, как они называются, все время забываю это слово. Тренер? Нет, которые надевают сплинты. Вот. То есть в целом любая манипуляция с нижней челюстью со стороны там, кинезиологии, ортодонта, она в любом случае будет приводить к хорошим результатам. Но нужно смотреть на работу круговой мышцы рта. Почему ортодонты постоянно твердят о том, что нужно делать упражнения, помимо того, что проводится какая-то механическая коррекция? Вот как раз для того, чтобы ночью круговая мышца рта не выключалась. И дисфункция прикуса – это то, что в современном человечестве сохраняет вот этот набор хронических заболеваний, который в итоге застревает на сердечно-сосудистых. То есть постоянное дыхание через рот – это то, что провоцирует постоянную хронь по сердечно-сосудистым заболеваниям. Это постоянный подъем артериального давления в силу разрушенной вегетатики, в силу разрушенного химического баланса. Значит, на вопросики чуть-чуть попозже отвечу. Кстати, тут вопрос прям в тему. Скажите, пожалуйста, когда слюни текут во сне у взрослого человека. Это все связано с той же самой гипотонией круговой мышцы рта, поэтому тут вот все, что мы обсуждаем, это все про это. Поэтому, ребят, то есть первый признак того, что у человека есть какая-то дисфункция органов гортани, это гипотония круговой мышцы рта, которую мы можем протестировать через визуальную диагностику, да, какую-то проверить, то есть кисетные морщинки. Второй момент, если вы попросите человека сделать губки бантиком, да, так собрать, и в этот момент протестируете дельтовидную мышцу, дельтовидную, потому что это структура, то есть среднюю дельту, переднюю. И, собственно, если вы получаете гипотонию, это признак того, что есть рассогласование по клапанам тела. Это тоже клапан. В кишечнике как минимум 5 клапанов, которые вместе с круговым работают в синхроне. Круговые мышцы глаз – это тоже клапаны. То есть вот
каскад реакции уже запустился, да, если здесь произошла какая-то дисфункция. И, собственно, если мы будем говорить про такую умышленную травму, которую человек сам себе создает, это пирсинг в языке. Вот как только пирсинг в язычок поставили, тут же на 5 миллиметров назад язык провалился. Ортодонты тоже рассматривают верхние дыхательные пути. Вы можете в интернете набрать, допустим, компьютерная томография, там, не знаю, зубочелюстного аппарата и посмотреть не на зубы, а именно на ширину верхних дыхательных путей. Как правило, у большинства людей будет меньше 1 сантиметра, а в норме должно быть до 1,5 сантиметров вот это расстояние дыхательных путей верхних, через которые мы дышим. То есть, как только прокололи, язык на 5 миллиметров упал, уже минус 5 миллиметров, значит сантиметр примерно остается. Через сантиметр дышать тяжело, поэтому человек будет формировать рефлекторно гипотонию круговой мышцы рта, хроническое открывание рта и постоянный, так скажем, вот это вот постоянное защелачивание своего тела. Когда человек защелачивается, он становится большим, он отекает сразу же. И отекает весь полностью, да, не в одном месте, а прям весь целиком. Вот. Если, опять же, есть дисфункция механическая на уровне гортани, то есть есть какой-то разворот перстневидного хряща, например, это тоже будет, так скажем, механически влиять на апертуру грудной клетки. Это будет влиять на подъязычную мышцу, которая является нашим гироскопом. На подъязычную кость, простите. Подъязычная мышца является нашим гироскопом, она показывает, в какую сторону тело должно повернуться. То есть, если во время шага челюсть смещается в сторону шагающей ноги, то подъязычная кость всегда в противоположную сторону разворачивается. Если есть разворот перстневидного хряща, то подъязычная кость уже не будет правильно двигаться, соответственно, это блок на уровне подъязычной мышцы, соответственно, это формирование сколиозов различных. Да? Если у детей, причем сколиоз, который чаще всего нисходящий, сверху вниз. Это сколиоз, который пошел от черепа, то есть он краниальный. И у этих людей мы прекрасно будем видеть краниальную дисфункцию, да, по сосцевидным отросткам, по скуловым отросткам височной кости, по скуловым отросткам верхней челюсти. То есть вот эту асимметрию. Поэтому то есть гортань – это прямо точка, которая, вот если в глобальном формате говорить про гортань, это точка, которая позволяет мне сказать, так, грубо говоря, свои мысли донести народу, да, и учитывая, что на уровне гортани есть глоточное кольцо Пирогова-Вальдейра, по-моему, если я не ошибаюсь, да? Вот, это кольцо, которое состоит из 9 миндалин, и это, собственно, первый самый фильтр, который позволяет нам лишний мусор, неважно, даже если он не бактериальный, а информационный какой-то, лишний мусор отсеять. То есть миндалины, они первыми самыми встречаются с вирусами, бактериями и, собственно, с той же информацией, которую мы вдыхаем из внешнего мира. То есть чем выше мы к верхним дыхательным путям, чем ближе к ним, тем больше мы доверяем миру, либо не доверяем, соответственно. И почему любые вирусные инфекции, которые ОРВИшные, они всегда начинаются с верхних дыхательных путей? Потому что это первый лимфатический аппарат, который как раз за встречу вот с этими вирусами существует, для чего, собственно, он. Так, тут сразу вопрос. Так, а реально расширить вот этот проход носа, если с детства ртом дышать? Ортодонт говорит, поздно расширять, а лорно-носовую перегородку пеняет. Итак, ребят, 2/3 лор-патологии – это зубочелюстная система. Поэтому любая работа, которая связана с верхними дыхательными путями, так или иначе должна быть связана с диафрагмой рта. Даже если мы на уровне мягких техник остаемся. Расширить этот проход реально. Коррекция носовой перегородки на моей практике пока еще не дала такого результата, который был бы сохранен. То есть, допустим, у человека есть искривление перегородки. Искривление перегородки в 2/3 ситуаций, то есть все остальное это травма чаще, формируется в результате неправильного прикуса. Это ребро жесткости тоже, которое суммируется в итоге с резцов, с первых резцов. Если есть дисфункция по резцам, соответственно, перегородка будет кривая. Если вы измените положение перегородки, она точно так же уедет, причем уедет еще быстрее, потому что это внутрикостная травма, если мы не уберем причину. Причина в зубах. Ортодонтическая терапия будет давать результат на расширение верхних дыхательных путей. Это ортодонтия плюс обязательные упражнения артикуляционные. Можете
посмотреть там, упражнения на разминку при там, тренировке вокала, например, вот типичная, да, либо артистическая речь какая-то, это все в Ютубе есть, вы можете набрать артикуляционная гимнастика. Я делаю по утрам, ну, сейчас уже не каждый день, я беру винную пробку, только не в высоту. Я видел такие ситуации, некоторые доктора рекомендуют, типа, в высоту пробку поставить между зубами, не надо так делать. Достаточно поперек, вот винная пробка, соответственно, если у вас нет винной пробки, вечером бухнули, утром тренировку провели, винную пробочку нужно поставить в длину, зажать между зубами, да, здесь, и выставить ее так, чтобы пробка была максимально горизонтальна, потому что чаще всего вы будете ее зажимать так, что нижняя челюсть будет уходить назад, наоборот, от этого положения. Когда вы пробку начнете выравнивать, вы челюсть вытащите вперед. Соответственно, головка височно-нижнечелюстного сустава выйдет и будет висеть на связках. И в этот момент вы можете разговаривать какие-нибудь скороговорки, либо считать от 1 до там, 100, неважно. Но где-то на 30 вы устанете, потому что тренировка заключается в том, что вы натянули мышцы мимические, и в этот момент с максимальной мимикой начинаете произносить какую-то речь. То есть 1, 2, так, чтобы все мышцы сильно напрягались. И, собственно, фиксация пробки – это своего рода создавание костыля, на который мышцы мимики будут опираться. То есть мы все знаем, исходя из анатомии, что мимическая мускулатура не опирается на какие-то кости, она просто в кожу, как вот чехольчик натянули на лицо. И чем правильнее мы будем выставлять положение челюсти, тем правильнее будет череп, соответственно, тем лучше этот чехольчик будет работать. Поэтому вот этот лайфхак вам, ребята, дайте себе 3 минуты таким образом позаниматься, потом вы заметите, как широко у вас открывается рот во время разговора. Вот, ну и вернемся к гортани. То есть основной фактор в том, что, ну так скажем, дыхательная не мускулатура, а структура гортани позволяет нам правильно, во-первых, фильтровать все данные, которые мы получаем из этого мира, во-вторых, она позволяет правильно формировать речь, которую мы хотим в этот мир извлекать. Да? Это первый момент. Второй момент в том, что перстневидный хрящ, он отвечает за натяжение связок, и его положение будет менять натяжение в апертуре грудной клетки. То есть, если есть разворот перстневидного хряща, будет формироваться дисфункция по легким. Соответственно, кроме этого будет дисфункция шейного отдела, и затем рефлекторно мы будем переключаться на поясницу. Да? Это момент. Второй момент в том, что, ну, так скажем, положение перстневидного хряща скажется на всех туннелях нервов, которые из черепа проходят во все органы внутренние, то есть за переключение симпатики, парасимпатики. Даже не за переключение, а за регуляцию вегетативную. То есть тот же самый блуждающий нерв, который проходит в ложе, да, средней лестничной мышцы, в результате дисфункции шеи, которая пришла с перстневидного хряща, будет формироваться дисфункция по пищеварительному тракту, по сердцу, по всем вот органам, которые иннервируются. Тут недавно читал статью, что блуждающий нерв нашли на заднем бедре. То есть его где-то препарировали, да, анатомия же постоянно расширяется, новые данные появляются, поэтому блуждающий нерв, он действительно настолько блуждающий, что он везде есть, во всем теле. Волокна, имеется в виду, нашли его. Вот, поэтому гортань – это прямо вот одна из основных точек, да, потому что есть огромное количество социальных давлений, когда нам нужно себя заткнуть или нас хотят заткнуть, и мы затыкаемся. Затыкаемся мы только по той причине, что у нас другого навыка нет. Виноваты в этом мы сами. Поэтому, то есть вот эти все социальные навыки, допустим, вот недавно у меня была история, пришел пациент, не с жалобой, просто в разговоре так выяснили, что вот с тех еще времен, с советских, воспитывали, что там преподаватель всегда прав. То есть если мы говорим про школу, допустим. Но просто это не так, он тоже человек. И нас всегда с того самого детства воспитывали, что старший человек всегда прав, потому что больше опыта. Но у каждого человека свой опыт, поэтому если человек старше, это не значит, что он в чем-то прав. У каждого есть свой опыт определенный. И вот эта фраза, что человек там, старше всегда прав, она непроизвольно тренирует нас, ну так скажем, тренирует нас молчать.
Если мы молчим, соответственно, мы свою идею в этот мир реализовать не можем. Это не про то, что там экстраверсия, интроверсия. И экстраверты, интроверты и отдыхают, и проявляют себя по-разному, но все разговаривают. И дело даже не в разговоре, а в том, что чем правильнее стоит вся органная структура, именно структура, да, это структурная работа, даже не эмоции. Чем правильнее структура находится в своей анатомии, тем лучше мы себя проявляем активнее. Поэтому, ну, собственно, я думаю, все понимаете, что этот прямой эфир создан для того, чтобы рассказать, что скоро у нас будет цикл семинаров по висцеральной терапии, где мы про каждый орган будем разбирать, где будем разбирать структурную работу, химию органа будем разбирать, не лечение, а только химические процессы, какие там, допустим, травки подобрать, да, или витамины, и эмоциональный аспект тоже будем разбирать. Вот, и почему с гортани начинаем? Потому что в этот момент мы сможем научиться правильно и мягко щупать, то есть гортань – это такой кусочек, где твердая работа не нужна. Если, допустим, вы кинезиолог и вы хотите поработать с подъязычной костью через тест, то лучше этого делать не надо, потому что, как мы уже выяснили, гортань – это точка перехода между диафрагмами, и подъязычная кость собирает на себя огромное количество информации. И тот тест, который вы получите от подъязычной кости, он будет необъективным. Это всего лишь точка вот такая, знаете, смазывания и размазывания дисфункции по телу. Поэтому подъязычную кость саму прицельно лечить не надо, но ее можно слегка поправить и тем самым поменять свою речь. То есть вот даже давайте сейчас в виде лайфхака такого для себя и для пациентов проведем, чтобы вы сами на себе попробовали. Значит, нужно найти подъязычную кость. Вот перстневидный хрящ, с него мы ползем вверх, и подъязычная косточка, которая болтается спокойно на мышцах, она твердая. У кого-то она будет, ну так скажем, зафиксирована вверху, у кого-то наоборот упадет вниз. И вот эта дисфункция, которая формируется, это признак того, что есть какие-то нарушения по гортани. Найти перстневидную косточку, подъязычную косточку, она довольно твердая, слегка болезненная, сдавливать ее крепко не надо. Максимальное движение, которое мы можем выполнять, это миллиметра 2-3, то есть сильно давить на нее не нужно. Вот мы нашли, и теперь посмещайте подъязычную косточку влево-вправо. У кого-то вверху, у кого-то внизу, прям не бойтесь подавить, и там ничего смертельного такого нет, просто может быть болезненно. Вот я нашел. Сместить влево, сместить вправо. В одну из сторон она будет двигаться хуже. И вот куда хуже, туда мы ее и смещаем. Причем надо слегка ее сместить в сторону, куда хуже, сделать 3 глотка. А теперь послушайте свою речь, попробуйте сказать какую-нибудь скороговорку. Даже я начал говорить громче, челюсть у меня задвигалась более активно. То есть это признак того, что мы определенным образом потренировали мышцы глотки. Перстневидный хрящ встал в свою правильную линию, ну то есть это легкая коррекция. Голосовым связкам стало проще, поэтому я стал говорить громче. Даже шипящие стали более четкими. Теперь нужно посмещать косточку вверх-вниз. Даже если вы саму кость не можете сместить, то ткани, которые по кости скользят, это тоже будет считаться, что вы смещаете подъязычную кость. Поставили пальчики вверх-вниз, вверх-вниз. Вот куда хуже двигается, туда сместить. 3 раза сглотнуть и снова послушать, как вы начали говорить. У меня даже что-то там дренироваться начало. Но факт в том, что челюсть начала двигаться намного сильнее. Это говорит о том, что дисфункция по гортани напрямую завязана на нарушение прикуса, да, нарушение зубочелюстной системы. То есть это может быть не только с зубов, но и наоборот. То есть если подъязычная косточка упадет вниз, дуга нижней челюсти будет заворачиваться, зубки будут проваливаться внутрь, и с каждым днем, нажевывая, да, бугры будут периодически стачиваться. Третий момент. Подъязычную косточку сместить вперед-назад нужно. Сдавили, чуть-чуть вперед, проверили, куда сложнее. Вот у меня вперед сложнее. Я ее слегка сместил. Проглотил 3 раза, и вот снова поменялся звук. То есть тембр стал более низким, более бархатистым, если можно так выразиться. Даже Диана глаза подняла. И вот так вот брови сделала.
Вот, но момент в том, что работа с подвздошной костью уже дает результат. Если вы, допустим, будете рекомендовать своим пациентам делать артикуляционную гимнастику, плюс легкое вот это, научите их правильно двигать подвздошную косточку, вы очень много поменяете в теле и позволите телу двигаться, то есть покажете новые позы. Как я уже говорил, подвздошная кость – это наш гироскоп. Если вы научите своего пациента правильно двигать подвздошную кость, она периодически выйдет в свою норму определенную, плюс артикуляционная гимнастика, будет меняться поза тела. И давайте сейчас немножко снова переключимся в эмоции. Просто почему эмоции? Потому что это максимально эмоциональная зона, которая структурно завязана. И работа со структурой много вопросов решает с шейным отделом, с краниальной системой, соответственно, с грудной клеткой, с легкими. И давайте сейчас посмотрим или вспомним в голове своей, как большинство людей выглядят. Не скажу, что все ходят сутулые, но все как минимум ходят с головой впереди. И вот эта голова впереди – это то, что не позволяет нам смотреть на этот мир с новыми идеями. То есть, как только мы ушли в позу критика, мы можем только всех обсуждать и критиковать, а что-то нового придумать не можем. И вопрос как раз в том, что у большинства людей, как у большинства, у всех, стоит неправильно вся органика, все органы гортани. То есть это диафрагма рта, это подъязычная кость, это перстневидный хрящ, это, забыл, как они называются, хрящики, серповидный, вылетело из головы. Но как бы то ни было, хрящики есть еще маленькие вокруг перстневидного хряща, которые как суставы работают. И вся вот эта структура, она полностью определяет взаимодействие с внешним миром. То есть это про щитовидную железу, это все про мочевой пузырь, про всю вот эту линию, которая про контакт с внешним. И, собственно, структурно отрабатывая, мы позволяем человеку принимать новую идею, да, выходя в новую позу, придумывать новую идею и в дальнейшем ее реализовывать. Вот, поэтому, друзья, здесь большой эмоциональный кусок, на самом деле, вот, так скажем, больше, наверное, процент именно на гортани – это эмоции. Потому что это непосредственно постоянный контакт с внешним. И на семинаре мы будем разбирать еще и химию, да, то есть какие травки хорошо подходят, почему именно эти травки хорошо подходят и почему вино, красное, сухое, отлично позволяет работать с бактериальными инфекциями на слизистых верхних дыхательных путей. Это не про то, что нужно срочно всем идти бухать, а про то, что алкоголь – это лекарство в тот же момент. Вот. И, собственно, я думаю, с подъязычной косточкой все понятно стало. А теперь давайте с вами еще один такой момент попробуем сделать. Попробуйте занять позу, где шея максимально внизу, и поговорите. Вот насколько вам тяжело разговаривать, когда вы грустный. То есть, по сути, это поза грустного человека. Рефлекторно хочется выпрямиться назад. А теперь попробуйте, наоборот, голову откинуть назад, представить, что внизу люди, которым вы читаете семинар или доносите свою идею, они все внизу, вы на сцене, соответственно, вы сверху смотрите. И теперь поговорите вот в этой позе. У большинства из вас будет желание вернуться немножко в нейтраль. И вот эта нейтраль – это как раз поза реалиста. Собственно, раз вас из этой позы, допустим, большинства из этой позы бросает в серединку, в целом это неплохо, но так как вы не можете долго находиться в позе мечтателя и в позе критика, это говорит о том, что есть определенные границы на уровне гортани структурные, которые не позволяют вам эмоционально перескакивать из одного положения в другое. Поэтому вы можете застревать в одной из поз. Причем застревать именно потому, что фасциальные карманы, положение которых диктуется гортанью, они такое положение уже вот прорисовали в мозгах. И, собственно, теперь попробуйте перейти в одну из поз. Давайте лучше выберем вот эту, наверное, когда подбородок прижат, да, ретротракцию головы выполнить, как будто вы свысока смотрите на всех. И в этой позе попробуйте, так скажем, сделать 3 глотка, лучше даже воду попить, там 5 глотков сделать. И потом вернуться в нейтраль. И вот теперь посмотрите на свои мозги. Посмотрите на свой взгляд и на спокойствие тела. У большинства из вас должна быть реакция, что все хорошо, я смотрю на этот мир трезво, мне приятно, мне ничего не угрожает.
И как раз вот это про то, что структурно мы всего лишь сделали несколько движений, а поза тела уже поменяла свою, ну, не геометрию, а анатомию. И почему так? Потому что, во-первых, в этой позе, если мы в этой позе можем долго находиться, в этот момент происходит промывание мозгов, четвертый желудочек дренироваться начинает мозга, четвертый желудочек мозга. Когда мозги дренируются, астроциты могут стимулировать новый ликвор, и вот это промывание мозгов, оно позволяет нам трезво смотреть на мир. То есть, опять же, мы вернулись к тому, что дисфункция гортани создает дисфункцию по эмоциям и по работе мозга. Если вы посмотрите, там, когда вы едете в такси или за рулем, посмотрите, как большинство водителей ездят. Половина ездит вот так, половина ездит вот так. И когда вы вот таким образом едете, в этот момент вы находитесь максимально в эмоциональном таком, ну, назовем это легкий эмоциональный плен. И вот этот эмоциональный плен, он не позволяет трезво оценивать ситуацию на дорогах. То есть в норме человек, почему есть определенная поза вождения, да, когда руки на, там, сколько, на 3-8 часов на руле, потому что это положение, которое позволяет нам сидеть в ретротракции. То есть вот здесь, в этой позе вы вот так сидеть не сможете, потому что дорогу не видно. А в этой позе вы сядете ровно, мозги максимально будут тренироваться, то есть будет ретротракция, вы сможете трезво оценивать ситуацию на дорогах и вовремя среагировать. Вот. И в чем тут трезвость? Потому что человек, который водит вот так, он будет негодяем на дороге. То есть человек, который постоянно создает аварийные ситуации, который подрезает, не включает поворотники, не смотрит в зеркала. И который перестраивается по счету 1, 2, 3, поехали. А человек, который трезво сидит за рулем, у него вот этого желания, ну, так скажем, драйвово провести время в автомобиле, ездя по пробкам, это желание становится меньше, поэтому он спокойно доезжает, никуда не торопясь. В этот момент он даже успевает набрать ресурс парасимпатический, потому что симпатика не активна, ну, она активна, но сбалансирована. В этот момент вы, собственно, чувствуете себя намного комфортнее, спокойнее и хорошо добираетесь до конечной точки. Так, Саша Чесноков, еще разок привет, сегодня виделись. Вот. И, собственно, вот это упражнение, которое мы только что разбирали, вы можете встать к стене, должно быть 3 точки опоры. Это крестец, ну, то есть область крестца, это область лопаток, да, грудной отдел, и затылок. Но затылок не в протракции, а в ретротракцию, так, чтобы вы могли даже шею частично прижать к стене. И каждое утро, допустим, после той же артикуляционной гимнастики, можете пациенту сказать, сделайте там 10 глотков воды вот в этом положении. И, так скажем, просыпаться человеку будет намного легче, намного приятнее, и он будет, ну, так скажем, более с трезвыми мозгами выходить в этот мир, соответственно, будет правильнее воспринимать информацию, формулировать свою мысль, соответственно, коммуницировать более правильно. Так что, друзья, я был рад донести до вас эту информацию, потому что это довольно важный кусок в кинезиологии, который редко разбирался, но наконец-то он выходит в мир. Поэтому, друзья, спасибо вам за ваш внимательный надзор за мной. Жду вопросы. Вопросов нет? Напишите парочку вопросов. Все ли было вам понятно? Что, действительно вопросов нет? Так много лайков, так много лайков. Есть сверху там, Леночка, прости, сейчас найду. Расскажи интересную вещь про структурную похожесть гортани и матки. Что можешь об этом сказать? Ты знаешь, в целом я примерно про это уже, наверное, рассказывал вот все это время, но здесь момент такой, что сильно к матке я бы не стал, конечно, привязывать, но в целом это все про нашу коммуникацию, и больше, наверное, я бы ее ассоциировал с какой-нибудь скрипкой, чем с маткой. Но если говорить про девочек, то это возможность в разговоре показать, насколько я великолепная. Да, эфир всегда сохраняем. Вот, наверное, Лена, это про это. То есть чем правильнее и лучше девочка доносит свою красоту вербально, да,
тем, соответственно, лучше работает орган. Вот. Пить водичку вечером перед сном в позиции протракции. Да не обязательно перед сном, вы можете и с утра это тоже поделать. А про травму гортани связать с мужчинами? Не понял вопрос, Лен. Как помочь, чтобы голос был лучше? Вот как раз то, что я вам рассказывал сейчас про артикуляционную гимнастику, про работу с подъязычной костью, да, самостоятельной, про протракцию, которую вместе с водичкой делать. То есть вот это все, что помогает голосу быть лучше. И петь, допустим, так скажем, петь с той же самой пробкой во рту, но с максимальной мимикой тоже отлично помогает. И еще массаж языка. Допустим, вы взяли и язычок сами покусали с утра также или перед вокальной партией какой-то. Это скажется на положении корня языка, на положении диафрагмы тела, на диафрагмы нижней челюсти. Значит, работа со спайками в легких – это, ребят, вопрос не этой темы. Про легкие мы будем разбирать там на семинарах. Все про спайки, про органы грудной клетки там будет на семинаре. Да, тейпирование, кстати, круговой мышцы на ночь – это тоже хорошая вещь. Здесь просто больше про структуру, но как профилактический момент это хорошая штука, чтобы заклеивать круговую мышцу рта без натяжения, да, для того, чтобы она собиралась в такую трубочку по ощущениям. Это хорошая вещь, чтобы спасти себя от закисления и натренировать круговую мышцу рта, которая является антагонистом коротких разгибателей. Почему орехи семечки для вокала плохо? Ну, вы знаете, здесь есть правда, потому что орехи и семечки – это то, что опускает и растягивает желудок. Соответственно, если желудок растянулся, опустился, будет меняться объем брюшной полости, соответственно, неправильно распределяться брюшное давление, и вектор давления во время пения, он будет неправильный. То есть, если, допустим, ваша задача спеть носовым резонатором, это будет постоянно орехи и семечки будут постоянно стимулировать сухость на задней стенке глотки. То есть воздух будет не линейно выходить, да, а будет вот таким углом идти. То есть в зависимости от того, как вы поете, там, либо через рот, то есть, я думаю, вы знаете, что во время пения пациент, хотел сказать, певец, профессионал постоянно переключает себя из резонаторов, и он профессионально это умеет делать, чтобы разный звук по частоте создавать. Скажите, пожалуйста, как корректировать положение головы вперед у детей? Так, значит, это вопрос очень крупный, и в первую очередь нужно смотреть на стопы. То есть, если ребенок падает головой вперед, нужно создавать все условия, чтобы он стоял правильно. То есть, если он падает, значит, у него тело рушится назад, да? Рушится назад либо по причине того, что есть плоскостопие, либо по причине того, что челюсть не в правильном положении. То есть, это и ортодонтия, и ортопедия должна сформироваться. Так это вполне себе корректируется. Почему часто трудно глотать, особенно ночью? Прекрасный вопрос. Это вопрос языкоглоточного нерва, который связан с продолговатым мозгом и с положением затылка. То есть есть компрессия языкоглоточного нерва, который просто не работает. И компрессия, если это ночью, то нужно, в первую очередь, я бы посмотрел на матрас, на котором вы спите. И если этому матрасу больше года, его бы хорошо поменять, либо перевернуть, либо поменять положение головы. То есть если на ножной конец лечь, чтобы вот эти места, которые промялись на матрасе, они, так скажем, не давили уже в то место, и твердая мозговая оболочка не скручивалась. Просто из-за этого может нерв как раз в компрессию уходить. Если снять пирсинг с языка, можно вернуть курс языка на место? Можно, но уже это шрам, поэтому тут нужно работать руками. То есть нужно находить специалиста, который сможет этот язычок на место поставить. И, кстати, как их называют? Люди, которые с речью работают. Лингвисты, хотел сказать. Оратор. Нет. Оратор. Подожди. Логопеды. Логопеды, да, точно. У логопедов есть хорошие техники по восстановлению работы языка, там, от массажей до вытягивания, поэтому логопеды в этом плане очень хорошо прокачались. Какую волшебную кнопку нажать, чтобы не сутулиться? Ребят, волшебная кнопка находится в вашей голове. Задайте себе вопрос, что вы хотите от этой позы, чего вы прячетесь, либо чего вы боитесь, либо что вы пытаетесь добиться этой позой от окружающих, либо что вы хотите подчеркнуть в себе этой позой. Косметическая работа с платизмой. Вот
Да, это тоже метод коррекции подъязычной, но я бы сказал, что это больше метод коррекции такой глобальный в формате мимики и в формате прикуса, потому что платизма, она не замыкается, да, здесь есть фасциальный переход, который в итоге уходит на мимику, поэтому это глобальный кусочек такой. Да, Леночка логопед. Вот, поэтому, ребят, спасибо вам за эфир, спасибо за внимание. Еще раз заходите на наш сайт, смотрите, когда будут семинары. Это будет онлайн-формат, все будет очень доступно. С 18 февраля стартует. Там 2-2,5 часа, да? 2,5 часа примерно будет, да, мы будем разбирать эту структурную коррекцию, всего будет достаточно. Поэтому... Что делаешь? Не только структурный, химический, эмоциональный, будем все это обсуждать. Поэтому всем до встречи, хорошего вечера. Обнял, поцеловал, заплакал, приподнял. Все, всем пока. Куда лежать? Крестик.